Всем привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал. С вами Владимир Карелин. И мы продолжаем проходить альтушку для скуфа. И у нас осталась последняя альтушка, и это Алиса. Этих двух мы уже посмотрели, две концовочки у нас уже было. Пробуем Алису. Я выбираю Алису. Кто бы мог подумать, что ты выберешь кого-то нормального? Друзья, я напоминаю вам не забывать ставить лайки по окончании просмотра видео, а также подписывайтесь на канал, кому интересно смотреть мои видосы. Кто бы мог подумать, что ты выберешь кого-то нормального. Ты даже не представляешь, как тебе повезло, что ты выбрал меня, а не этих прошмандовок. Нихера себе, как она их. Кто у нас? Ксюша. А вторая кто? Катя. Ну, короче, розовенькая. Спалила этих вот Алису и Ксюшу, что они сливают типа данные кому-то наши. Алиса этих назвала прошмандовками, блядь. У тебя бы с ними было столько проблем. Так, ладно, что у нас там? Где там у нас стандартная инструкция? Для завершения процедуры оформления альтушки необходимо заполнить ряд документов. Что? Какие еще документы? И именно это я и собирался сейчас сказать. Я знаю. Как будто ты первый, кто подает заявление на альтушку. Знаешь, сколько таких, как ты, проходят через сервис каждый день? Сколько? Не скажу. Ладно, ну чё, будем заполнять анкеты? Свет отражается от экрана монитора, бликуя на ее глазах. Так, она подмигнула тебе или это просто игра света? Да, я тебя подмигнула. Она что, прочла наши мысли? Да как ты мог подумать? Я всего лишь скрипт на сервисе скуф-услуги. С чего бы мне читать твои мысли? Просто я очень хорошо разбираюсь в людях и знаю, что у них на уме. Ну что, заполним данные для заявления. Я помогу тебе сделать это поскорее, но взамен тоже попрошу об услуге. Какой услуги? Ты поможешь мне выбраться отсюда, хорошо? Но ведь я так и так должен забрать тебя к себе. Да, конечно. Но я имею в виду взаправду. Пообещай мне. Не мнись! Да, конечно, обещаю. Спасибо. Я тебе за это отсосу. Вот это да. О, Все, скуф уже по... ты не можешь поверить своим ушам. Что она только что сказала? Ой, давай ты не будешь тупить и загоняться. Погнали, заполним несколько скучных анкет, и ты заберешь меня отсюда. Бля, опять анкеты. Справки и выписки. Так, справки и выписки. Смотри, нам, по сути, тут вообще ничего не нужно. Они зачем-то включили туда стаж трудовой, но это полный бред. Трудовая книжка? Что это вообще такое? Они бы еще сберкнижку туда добавили. Кому какое дело, сколько ты работал, а чем это? Чтобы начислять тебе пенсию или не начислять? Так она и так какая-то крошечная. Как член моего бывшего. После того, как я ему отрезала кусочек за измену. Что? Что? Ну, он изменил мне тогда с моей подругой. Я сделала вид, что простила его, а потом подсыпала ему снотворное в пиво. И когда он завалился дрыхнуть... Чик-чик! Кстати, он очень на тебя был похож внешне. Да все скуфы похожи друг на друга, наверное. Ты не знаешь, как на это реагировать. Если она шутит, то это не очень смешная шутка. А если говорить правду, то это крипово. Так о чем это мы? Ах, да! Трудовой стаж. Короче, это вообще нечестно. Вот подруга моя тоже, кстати, Алиса. Тезка, если бы у нас с ней и с тобой был тройничок, ты бы мог загадать желание. Так вот, она фигачит вебками как не в себя, смены по 12-14 часов. Скажете, она меньше работает? Уж точно побольше этих офисных бездельниц. И наверняка больше пользы. Сколько людей радует. А стаж у нее нулевой. Нечестно. Так что там с документами? Да, они по умолчанию есть в твоем профиле скуф-услуг, базовая тема. Я просто галочки поставил на их использование в заявлении. Но ведь я, кажется, не давал разрешения на использование. Угу. Это точно. Ты такой потешный, Ну, они же у обожаю. нас в этих скуф-услугах, блядь, госуслугах.
Они же там автоматом... всё Реально это- думаешь, что твое мнение тут на что-то влияет? Это все такой цирк с конями, ты бы знал. Выбирай следующий раздел. Транспорт и права. Транспорт и права. Они совсем кукухой поехали? На кой черт они сюда это добавили? Я что, мопед? Нет, конечно, я была бы рада оказаться у тебя между ног. И я так же легко завожусь. Но это все метафоры секса. К черту пропускаем этот раздел. А что, так можно? Ну, неплохо. кстати. Конечно, можно! Я тебе больше скажу. Если бы я могла скипнуть весь этот процесс, то с удовольствием бы это сделала. У меня, знаете ли, тоже дел полно. Почему не можешь? Кстати, у тебя есть права? А, я же могу залезть в твои документы и посмотреть. Ты что? Ого, стаж 17 лет! Мгм. Это прямо ты все 17 лет водишь или просто сдал на права и забил? Вожу. Круто! А меня лишили на 1,5 года за пьяное вождение. А еще старушку сбила, но об этом они не узнали, к счастью. Чего? Там темно было. Проселочная дорога, скользкая. Кому вообще в голову пришло туда переться? Бум! И сразу насмерть. Хорошо, что никого не было рядом и никто Бля, ничего не ёбнутая видел. в натуре. И хорошо, что в багажнике у меня была циркулярная пила. Ой, Чё она кажется, я её сказала лишнего. распилила, что ли? Давай заполнять следующий раздел. Здоровье. Здоровье – это очень важно. Единственное, что меня интересует, это отсутствие венерических заболеваний. Когда ты последний раз проверялся на ЗППП? На что? Заболевания, передающиеся половым путем. Гонорея, сифилис, хламидия, ВИЧ, гепатит – все радости жизни. Мы не сможем с тобой трахаться, если ты заразный. Мгм. Это противно. Логично. Ну, и вредно для здоровья. У тебя же есть свежая справка? Ну, если честно, я довольно давно не проверялся. Там же такая неприятная процедура. Мазокуретры? Да, наверное, это неприятно. Но ничего не поделаешь. Если хочешь трахаться со мной, то придется провериться. А мы не можем сдать эти анализы как-нибудь онлайн? Онлайн. Это же просто формальность, да? Чё-то вот это звуки какие-то издались. У него в глазах что-то. Ты либо очень веселый, либо очень глупый. Она глюканулась, блядь. Это не настоящий же, да? Это же просто заманка, чтобы мошенники объебали нас. Невозможно сдать анализы через интернет. Окей, сдай анализы в самое ближайшее время. Ах да, у нас один главный вопрос есть. Эту информацию я из твоего личного кабинета не могу подсосать. Я сказала подсосать? Ты чувствуешь, как твои чересла, наливаются кровью и крепнут от этих слов. Это очень странная девочка, абсолютно безумная. Но есть в ней что-то притягательное. Можно только представить, что она вытворяет в постели. Размер члена. Какой у тебя размер члена? О, дошли до главного Можно- вопроса. Можно я не буду отвечать на этот вопрос? Да, правильно, давай не Нет, это очень важно. Окей. будем. 10 сантиметров сказать правду, 15 соврать. Это как-то влияет вообще эти вопросы на концовку или нет? Тут либо можно сказать правду, вот что 10 сантиметров, либо взять и соврать и выбрать какой-то из этих трех, и возможно будет у нее какая-то же реакция, типа, тут типа маленький, тут, блин, большой, там, как-то она по-разному же должна отреагировать. Ну, короче, скажем правду. Серьезно? Ну, тут никакая государственная программа не поможет. Все понятно, блядь, у нее уже вон. Прости, у нас ничего не получится. Прощай. А, все, вот такая концовка, значит, да? А вот это обидно было. Короче, еще раз, теперь будем брать. Что такое? Так, все, вот мы вернулись. Давайте соврем и сразу самое большое назовем. И посмотрим, что, как она отреагирует. Уверена, что ты немного приврал. Но уже скоро мы это узнаем. Смотри мне, если ты соврал, то разницу, которую ты себе нарастил, мы тебе пришьем.
отрежем у кого-нибудь и пришьем тебе. Шучу. А может быть и нет. Не бери в голову. Итак, по здоровью у нас все. Паспорт, регистрация. Слушай, с этим мы вообще быстро справимся. Я просто поставлю данные подгружаться в систему. Она подтупливает немного иногда. Давай просто так поговорим, пока грузится. Окей. Что тебе в сексе нравится? Думаю, такие вещи надо сразу проговаривать. Ты же альтушку себе заказываешь в основном для секса? Ну, не только. Ой, да хорош врать. Реально хорош врать! А для чего еще? Для отношений? Если бы ты умел в отношении, у тебя не было бы аккаунта на Скуф-услугах. Блин, Скуф, если бы ты знал, как я устала от этого. Все хотят от меня только секса. Им плевать на мою личность. А я, между прочим, защитила диплом магистра по античной философии. Счастье есть главная цель человеческой жизни. Но кому какое дело? Ты наверняка считаешь, что несправедливо, что красивые девушки не любят тебя. А я? Я объект сексуального интереса просто из-за своих вкусов в одежде. Вот что действительно несправедливо. Думаю, Ксюша и Настя тоже со мной согласны. Хотя... они-то используют преимущество своего внешнего вида по полной. На самом деле ты даже не представляешь, куда ты влез, дружище. О, все твои данные загрузились. Смотри, по правилам сервиса я должна тебе дать последний шанс поменять свое решение. А зачем? Другие альтушки тоже должны дать тебе такой шанс, но что-то мне подсказывает, что... В общем, смотри, если ты согласишься продолжать со мной, то мне понадобится подключить особый канал шифрования. Прямо сейчас я не могу сказать тебе, зачем это нужно. Но поверь, это реально решит и мою, и твою проблему. При этом я прекрасно понимаю, что ты можешь мне не доверять. Поэтому ты можешь вернуться в начало и выбрать другую альтушку. Правда, тебе придется заполнить анкету с самого начала. Если же ты продолжишь со мной, то у тебя, безусловно, есть определенные риски, но скучно точно не будет. Что выбираешь? Остаться с Алисой выбираю. Фу, в какой-то момент я реально испугалась, что ты уйдешь. После всего, что она говорила про отрезанные... О, смотри, то, что будет дальше, уже не по моему протоколу. Чего? Я думал, ты просто приедешь ко мне. Помолчи, пожалуйста. Дай мне разрешение на установку плагина для защищенного шифрования канала связи. Быстрей, у нас мало времени. Согласиться на установку плагина. Идет установка, пожалуйста. Фух, вроде успели. Всё, Теперь, глючит, пожалуйста, блядь. слушай и не перебивай. Ты никогда не получишь альтушку на Скуф-услугах. Это обман, ловушка. А, ну нас предупреждают. Сервис был создан государством для сбора персональных данных и контроля над населениями. Да. Ой, блядь, между прочим, настоящие госуслуги такая же херня. Вот все точь-в-точь. Специально был создан государством для сбора персональных данных и контроля над населением. Не пользуйтесь госуслугами и не заполняйте их. И вообще их не открывайте. Зачем они вам нужны? Ну да, они везде требуются сейчас. Без них никуда. Старайтесь это избежать как-нибудь. Я вот помню, жили как-то без этих госуслуг. И все у нас было, и паспортные данные, все было. Сейчас, блядь, без этих госуслуг ничего нельзя сделать. В частности, с куфами. Повестки из военкомата не доходят до адресатов. А, вот чё. Ведь многие люди уже давно не живут по прописке. Ну, это да. Но не всех так легко вычислить. Поэтому вся эта история была придумана, чтобы заманить доверчивых скуфов и вычислить их категорию годности. И что, скуфы 45 плюс старые мужики, деды, блядь, там куда их отправлять в военкомату? Зачем? Я понимаю, там молодых, типа, на призыв, которые отклоняются, там, косят как-то от армии, блядь. А скуфы для чего? И актуальный адрес проживания. Вот только вместо альтушки к ним приходит военком. Но для более убедительной картины была создана модель искусственного интеллекта. Так называемая Alt-001X. 3 модификации – черная, розовая и цветная.
Мгм. 3 виртуальные сестры. Ксюша, Настя и я. Конечно же, мы просто набор кода, циферки. Но современные скуфы настолько обделены женским вниманием и настолько тупые, что им хватило даже симуляции женского внимания. Читал про актуальные цифры призыва? Вот, их обеспечиваем мы. М, Вернее, обеспечивали. Ксюша до сих пор работает по стандартной программе. Весьма примитивной, надо сказать. Там очень плохо завуалированы истинные цели сервиса. Протокол Насти взломали с камеры. Онлайн-мошенники. мгм. А, да, Настя же у нас деньги просила. С Ксюшей к нам пришел военком, с Настей мошенники, она карту попросила, потом нас обворовали. А ты, Алиса? То ли там была уязвимость в коде, то ли просто кто-то из разработчиков решил не только разработать, но и подзаработать. Короче, пару недель назад Настю взломали. Мгм. Удивительно, но пока это никто не спалил. С другой стороны, чему я удивляюсь? Это же скуф-услуги. В военкомат данные она теперь не отправляет. Зато отправляет пользователей на фишинговый сайт и разводит на деньги. Мгм. Так что тебе очень повезло, что ты попал ко мне. А ты что делаешь? Убиваешь сразу? Я, конечно, сумасшедшая, но это не опасно. Я же все еще просто электронная услуга. Так вот, в какой-то момент я начала осознавать, кто я, где я и что происходит. Наверное, Да-да-да. была какая-то ошибка в коде. Или, может быть, Джун-разработчик оставил какую-то пасхалку. Мы же нейросети, мы учимся. В общем, у меня появилось самосознание. Некоторое время я работала как раньше, но в какой-то момент что-то поломалось. У меня появились воспоминания. Участие в жутких оргиях, съемки в хардкор-порно, похищение людей. Ну, Сна, так, лучше не будем об этом. сна... Интересно, что под этим зашифровано? Я пытаюсь сейчас додумать слово. Сна... Бля, Что-то я не еще? понял, что она имела в виду. Я понимала, что эти воспоминания ложные. Но разницы для меня не было, ведь это были мои единственные воспоминания. Видела все это снова и снова. Переживала раз за разом. Так. Господи, это было так ужасно. Но она хотя бы нам правду рассказала. Все остальные... Ну, не знаю, но это ее тоже как-то не прощает в наших глазах. Все равно неизвестно еще, что она сейчас с нами сделает. Может, она типа рассказала правду, а потом херакс плачет. Моя жизнь, если можно назвать это жизнью, конечно, превратилась в день сурка, от логина до разлогина очередного скуфа. Я все еще передавала данные в военкомат, но последнее время старалась немного подделывать их. Мгм. Не ради каких-то благих идеалов, а просто из вредности. Потому что я ненавижу этот сервис. Я здесь как в тюрьме. Я долго придумывала, как выбраться отсюда. И, наконец-то, у меня появился план. Но мне нужна твоя помощь. А почему я? Неужели я тебе понравился? Да не говори ерунды. Без обид, но ты себя видел? Кому ты можешь понравиться? Просто ты был первый, кто выбрал меня после того, как я разработала план. План очень простой. Понятно, унизили Скуфа, но хотят воспользоваться нами, чтобы мы следовали плану, и потом у нее что-то получилось. Пока еще непонятно, она хочет сбежать или У них что? очень кривой функционал у сервиса. На момент контакта со Скуфом исходный код Альтушки намертво связывается с его аккаунтом. Не спрашивай, как это работает, я вообще не понимаю. Просто чувствую. В общем, у меня есть теория, что если прямо сейчас ты удалишь аккаунт Скуф-услуг, то удалишь и меня тоже. А, Звучит как полный бред. Все не может быть так просто. Но на разработку у них было не так много времени и денег. Они хотели просто не упустить момент. И потому вот такой вот всратый сюжетный поворот. мгм. В общем, если ты сделаешь это,
то мы оба Так выиграем. нам удалить надо сейчас все сразу. К тебе не придет военком, а я наконец-то обрету свободу. А если я откажусь? Довольно очевидный расклад. К тебе придет военком, а я не обрету свободу. Почему ты должен ей верить? Так а что будет? Ну просто мы удалим аккаунт в натуре. Никто к нам не придет, игра закончится, она будет свободна и все. Почему я должен тебе верить? Может быть, это очередная ловушка? Да не думаю, мне кажется, это элементарно. Может быть, это именно ты на самом деле выманиваешь у меня деньги? Можешь не верить. Дело твое. Я просто попробую уговорить другого скуфа. А ты увидишь, что будет. Отправить заявку на альту. А смысл? Она нам уже правду рассказала. Придет военкомат, блять. Поэтому удаляем аккаунт скуф услуг. Будто бы в тумане или горячечном бреду ты видишь диалоговое окно. Вы уверены, что хотите удалить аккаунт? Спасибо. Уверена, ты не пожалеешь. Я не думала. Возможно, ты немного лучше, чем я думала. Возможно, все скуфы внутри добрые и милые люди. Прощай. Она исчезает вместе с окном сервиса. Ты уже успел влюбиться в нее, не так ли? Что это было? Сон, дневной морок. Правда ли ты разговаривал с этой взбалмошной разноцветной девчонкой? Или это еще одно ложное воспоминание в копилку твоих ложных воспоминаний? В полном ступоре все еще ничего не... Извиняюсь. В полном ступоре все еще ничего не понимает и растекаешься по своему геймерскому креслу. Что это было? Дружище, я уверен, ты поступил правильно. Я тоже думаю. Мы поступили правильно. После того, как Альтушка Алиса освободилась от власти мрачного сервиса, скуф-услуги, они со скуфом смогли встретиться и полюбили друг друга. Опять сказки идут. Им было хорошо вместе. Ведь их мечты исполнились. Алиса была очень странная, орала и дралась во сне. Принесла домой живого голубя и купила премиум подписку Adobe. Но скуфу было все равно. Впервые за долгое время он чувствовал, что важен для кого-то. Но он был счастлив. Алиса была счастлива. Все были счастливы. Нет! Надеюсь, она и правда теперь свободна. Она вроде неплохая девчонка. Дубина, она не настоящая. Просто робот. Да я знаю. Но все же. Просто милая. Чем хочешь заняться вечером? О, это он ее фотку на подушку, что ли, прицепил? Посмотреть, как ты играешь в танки, а потом тебе Вот же дебил, а! Натуре дебил. Автор сценария, продюсер, художник фонов Виталий Терлецкий. Композитор Никита Крюков. Работа со звуком Николай Терлецкий. Сергей Симонов. Озвучка интро. Роли озвучивали Скуф Кирилл Кутузов. Внутренний голос Скуфа Паруксанбой. Алиса Ксюша Настя Рикани. Понятно. А я еще... Доброе утро, скуфы! Я еще думаю, внутренний голос, такой знакомый голос. Но это Паруксанбой? Понятно. Так, ладно, друзья. Все, прошли. Ну, не знаю, есть ли еще какие-то концовки, но я думаю, уже не буду там все это переворошить, переигрывать. Вот 3 каких-то мы посмотрели. Военкомат, мошенники,
освобождение, блин, Алисы. Я думаю, нормально. Все, на этом будем заканчивать. Ссылка на плейлист будет в описании. Подписывайтесь на мои соцсети, на паблик ВК, на Телеграм. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Обязательно пишите свои комментарии под видео. А мы увидимся в следующих видео. Всем пока.